И вот операция сделана, специальное белье куплено. Можно, казалось бы, спать спокойно. А нет, далеко не всем и не всегда удается выспаться вольготно. Причина стара как мир. Храп. Храпите сами, не высыпаетесь. Храпит кто-то рядом, вообще кошмар. Надо что-то делать. Здоровый и полноценный сон – это настоящее счастье. Тот, кому удается выделить 7-9 часов на спокойный сон, считается счастливчиком. Но, к сожалению, сегодня удается это далеко не каждому. Суета и беготня жителей мегаполиса берет свое, а значит, время на отдых совсем не остается. Кроме недостатка сна, практически 40% населения мучается и от ночного храпа. Многие не считают храп болезнью, а зря. Как утверждают врачи, он может привести к повышению давления. В результате развиваются сердечные заболевания. Может случиться инсульт и даже остановка дыхания во сне, так называемое апноэ сна. Помимо того, что храпящий человек не высыпается сам, он не дает это сделать и своим родным. В результате и те, и другие страдают от снижения работоспособности, ослабления памяти и внимания, от раздражительности и усталости. Многие пары из-за этого даже спят в разных комнатах. Нервное напряжение между супругами растет, а зачастую приводит к разводу. Но из-за чего же возникает эта проблема – ночной храп? Многие люди страдают заболеваниями лор-органов, то есть в результате чего они не могут дышать носом, дышат ртом. Многие люди страдают избыточным весом, это тоже является причиной храпа. Также наследственные какие-то или врожденные заболевания, сужение носовых ходов, искривление носовой перегородки. То есть в целом это сужение просвета дыхательных путей носа, рота, глотки. Спасти здоровье свое и родных, а также не допустить развода, поможет вот такая шина антихрап для ночного ношения. Она удобна в обращении, а главное, очень эффективна. Она выдвигает нижнюю челюсть вперед и повышает высоту прикуса. В результате увеличивается просвет ротоглотки и дыхание нормализуется. Имеет большие просветы для дыхания, если человек по какой-то причине не может дышать все-таки носом. Также имеет высокие борта, что способствует хорошему закреплению шины в полости рта. То есть она не выпадет ночью. Заботиться о здоровье нужно с детства, но не всегда мы, родители, делаем это правильно. Например, очень часто закрываем глаза на наличие у своего чада вредных привычек. Сосание соски до 2 лет, прикусывание губ и щек, прокладывание языка между зубами. А ведь именно эти, на первый взгляд, безобидные привычки приводят к формированию неправильного прикуса, лор-заболеваний, нарушения речи и даже осанки. В раннем возрасте гораздо проще предупреждать миофункциональные нарушения, чем потом, когда уже аномалия сформируется. И в этом легко помогут специальные пластинки. Располагается между зубами и губами. И для удержания вот этой пластинки стимулируется круговая мышца рта, то есть чтобы удержать пластинку во рту, нужно напрягать губы. Эти пластинки не опасны. Они созданы из медицинского силикона или безвредного пластика. Не стоит беспокоиться и о том, что малыш подавится пластинкой или ему будет больно или неудобно. Она не давит и не натирает десны. Всего 20-30 минут ношения 2 раза в день, и эффект станет заметен уже после 2 недель применения. Привыкает и учится дышать носом. Нормализуется тонус языка, повышается тонус языка, и ребенок учится глотать правильно, то есть привыкает к правильному положению языка в результате ношения аппарата. Для ребят постарше, начиная с 5-6 лет, применяются тренеры. Они также способствуют устранению вредных привычек, нормализуют функцию глотания и способствуют нужному положению языка. Кроме того, приводят к выравниванию зубов и правильному их прорезыванию. Надевать тренеры лучше на ночь, но прежде необходимо около часа поносить их днем, чтобы привыкнуть. Тренеры бывают 2 видов – мягкие из силикона и жесткие из полиуретана. Поэтому прежде чем их приобрести, необходимо знать точно, какую проблему вы хотите решить. Более мягкие, они используются чаще для устранения вредных привычек, то есть как начальный этап, первая фаза. А второй, более жесткий из полиуретана, он больше влияет на выравнивание зубов. Еще одна проблема, которая касается как взрослых, так и детей – это ночной скрежет зубами. Казалось бы, какая мелочь, а нет. Конечно, это очень неприятно для окружающих. Ну а самое главное – это очень вредно для самого спящего. Мы, сами того не замечая, наносим немалый ущерб своим зубам и окружающих их тканям. В таких случаях спасет специальная капа.
Она надевается на верхнюю челюсть и тем самым защищает от возможных последствий – стирания зубной эмали, выпадения пломб и коронок. Ну вот теперь вы точно знаете, как поступить, если вас или ваших родственников мучает храп. Что делать, чтобы у ребенка правильно сформировался прикус и не развились аномалии. А также, как бороться со скрежетом зубов. Ведь хороший сон – это залог крепкого здоровья. Компания «Ортоплан». Здесь вы найдете вестибулярные пластины для детей от 2 лет, различные тренеры для профилактики многофункциональных нарушений, а также шины антихрап и спортивные капы. Работает консультант с ортодонтическим образованием, который поможет подобрать вам нужный аппарат. У нас вы также можете приобрести оборудование для стоматологии и ортодонтии от известных российских и зарубежных производителей. Приходите, мы ждем вас. Адрес и телефон горячей линии вы видите на экране.